sûr, rechanter Edith Piaf, c'est une légende. Est-ce qu'il y avait eu une frayeur? Peut-être, mais j'évitais d'y penser parce que je trouvais que je me disais c'est un hommage et c'est courageux. Je voulais pas me mettre cette pression. Может быть, вы правы, но я не хотела давать себе такое давление. Я понимала, что это важный проект и что нужно быть храброй, и я не ставила перед собой задачу думать о проблемах. Я просто взяла и сделала это. Et en même temps, c'était qu'à chante Piaf, donc c'était vraiment un hommage de moi à Edith Piaf. Je voulais pas copier, donc je n'avais pas à avoir de pression, vraiment. Она не хотела копировать. Это была дань уважения. Она отдала дань, почесть Эдит Пиаф, почтила ее память, но сделала это по-своему. Voilà. Disons que c'est une artiste qui vient d'une époque, mais qui les traverse, et parce qu'elle était la première, parce qu'elle avait déjà à l'époque quelque chose de rock, quelque chose de très moderne, en fait. Вы знаете, безусловно, Эдит Пиаф представительница очень яркой своей эпохи. Но дело в том, что она пересекает эпохи, она вне времени. И она уже в то время была своего рода, она несла такую современность, такую современную интерпретацию своих песен, что ее совершенно даже не нужно переделывать. Moi, ce que je voulais surtout, c'était amener les chansons dans un son un peu comme au cinéma, parce que il y avait beaucoup de dramaturgie, beaucoup d'émotions, et c'est ce qu'on entend et qu'on ressent quand on va voir un film, et sa vie est un peu un film. А Патрисия хотела сделать не концерт, она хотела сделать спектакль, где будет драматургия, где будет кино, где будут картинки, где она хотела сделать что-то вроде фильма, то есть показать такую Пиаф, какой она была в жизни. Oui et non. Да и нет. Disons que ce qui était important, c'est que dans l'interprétation des chansons, c'est d'y mettre mes émotions, mon vécu. Для меня было важно не просто спеть, а положить в эти песни мою интерпретацию, мой смысл, мои эмоции, мой жизненный опыт, то, что я прожила. Des choses belles ou des choses difficiles que j'ai vécues dans ma vie. И это не обязательно красивые вещи, это не только хорошее, но и также сложные моменты в моей собственной жизни. Physiquement, non, parce que, comme je disais, je voulais surtout pas copier quoi que ce soit. Ну, во внешнем облике физически я ни в коей мере не хотела ничего менять, потому что я не хотела копировать. Je devais connaître un peu sa vie, parce que je voulais aller au-delà de chanter ses chansons. Конечно, мне нужно было узнать о ней больше, не просто спеть. И для этого я много читала. Je voulais faire un hommage à ses émotions, sa douleur, sa souffrance, sa joie, sa croyance. Я хотела отдать дань уважения ее боли, ее радости, ее вере, вот таким аспектам. La partie difficile, c'était la partie plus théâtrale que j'ai voulu intégrer dans ce spectacle. Конечно, одним из наиболее сложных моментов данного спектакля является театральная обработка. Там много театра. Et peut-être la difficulté sont les arrangements musicaux. И второй момент сложности – это музыкальные аранжировки. Quand on chante Piaf comme ça, plus d'un an, il y a des choses qui se passent émotionnellement, je crois, qui vont marquer dans le futur. Потому что когда просто поешь Пиаф в течение года, она уже больше года, около года поет, то ты меняешься как человек, и это безусловно откладывает неизгладимый отпечаток на твое исполнение, на твой спектакль. C'est un signe de Piaf. Это, скорее всего, Эдит Пиаф нам дает знак.
Ну, вообще-то хотелось бы услышать просто саму Кас, Патрисию Кас. Мы ее обожаем, любим и с молодости ее слушаем, и по сегодняшний день. Поэтому, как узнали, что появится концерт с участием Патрисии Кас, поэтому решили прибыть и посмотреть. Мы приехали с города Чебаркуля специально на этот концерт. Ну, больше, наверное, нравятся песни Пиаф, нежели Кас. Ну, потому что это на самом деле классика французской эстрады, как бы потрясающие песни, потрясающая певица, поэтому мы здесь, для того, чтобы послушать, вспомнить ее, как бы, и послушать ее музыку. Ну, я вообще обожаю Патрисию Кас, поэтому просто не могла пропустить ее концерт. Мы так долго ждали, чтобы она была в Челябинске у нас, тем более у нее такая обновленная программа. Мне кажется, вот две жизни, две судьбы будут связаны в одном концерте. Laissez-le-moi encore un peu à moi. Le temps de s'adorer, de se le dire. Но Les trésors, были песни настоящие сокровища, les textes qui m'ont touché. тексты, которые тронули меня до глубины души.